Ассаляму алейкум! Добрый вечер, дорогие друзья! Вы на канале «Вкусная еда с Хадиджей». Сегодня вашему вниманию хочу предложить очень проверенный рецепт годами. Вкусной и легкой, простой выпечки. Она готовится очень просто и легко, и справится с ней любой, даже ребенок. Сохраняется очень долго, можно подавать как на праздничный стол, так и на обычное семейное чаепитие. Итак, давайте начнем. Я всем желаю удачи на кухне. Сначала измельчим орехи. Можно измельчить скалкой. Орехи обязательно. Очищают перегородок. Сюда добавляю по два стакана. У меня вот такой стакан. 250 мл объема. Два стакана по 250 мл орехов получается 320 грамм. И немножко измельчаем, так чтобы они были среднего размера. такими короткими импульсами. Вот такого размера орехи должны быть и крупные, и мелкие. Отлично, готово. Все готовится очень быстро. Орехи высыпаем в глубокую емкость. И сюда же отправляю два стакана изюма. Промываем в холодной, либо в горячей воде. Минут буквально 5. В горячей воде держим. Если в холодной, то минут 15. Подсушиваем бумажным полотенцем. И изюм чистый и готовый. Изюма у меня здесь 430 грамм. В отдельную чашу добавляем 2 яйца и желтые и белки вместе. Сюда же добавляем 4 столовые ложки сметаны. У меня сметана 25% жирности и 20% подойдет. По рецепту 2 стакана сахара, но я добавляю 150 грамм сахарного песка. Просто для меня это слишком сладко. И добавляю 100 грамм тростникового сахара. Очень вкусный и приятный аромат. Если у вас нету, вы добавьте сахара так, как нравится вам. Обязательно для баланса вкуса щепотку соли. Сюда же добавляю 20 грамм ванильного сахара. Сюда же добавляю одну чайную ложку корицы. Все хорошо венчиком смешиваем. Сюда же добавляю 2 стакана муки пшеничной высшего сорта заранее просеяны. Где-то муки 330-350 грамм, плюс-минус. Смотрите, чтобы тесто не было слишком густым. И сюда же добавляем одну чайную ложку разрыхлителя. Все хорошо перемешиваем. В принципе, уже процесс завершен. Духовку можно включать сразу, потому что это тесто готовится за 5-7 минут. Все хорошо вымешиваем сначала, а потом будем добавлять орехи и изюм. Я добавляю тесто к сухофруктам. И сейчас все хорошо смешиваю. Печенье получается очень насыщенное, очень вкусное и мягкое. Все хорошо смешиваем. Вот такая насыщенная масса у нас получилась. Посмотрите, какая она аппетитная уже. И сейчас будем все выливать в форму. Форма у меня размером 29 на 35. Духовка уже раскочегарена хорошо. И сейчас выкладываем массу и распределяем. Я форму выстрелила пергаментной бумагой. У меня хорошая, силиконизированная. И сейчас распределяем ровным слоем. В принципе, уже все готово для того, чтобы отправить в духовку. Но я еще посыпаю миндальными лепестками. Оно будет и красиво, они как раз запекутся сверху и вкусно. Отправляем в духовку на 180 градусов на 20-25 минут. Включаем вверх-вниз. Смотрите по особенностям вашей духовки. Все готово. Выпекалось ровно 24 минуты. И сейчас пока горячее выкладываем на поверхность и нарезаем печенье той формы, которую мы хотим. Как же он ароматно пахнет, посыпаем сахарной пудрой, придаем нашему печенью гламурный завершенный вид. Можно нарезать на квадраты, можно на ромбики и нарезаем, пока оно горячее. И маленьким ножом нарезаю как пахлаву. Итак, дорогие друзья, выпечка получилась просто изумительная, в меру сладкая, насыщенная орехами и изюмом. Всем настоятельно рекомендую сразу готовить две порции. Ваша семья и ваши близкие будут просто в полном восторге. Если вам понравилось мое видео, ставьте лайк, поддержите наш канал лайком, делитесь моим видео со своими друзьями и близкими и в соцсетях. Ваша подписка, лайки и комментарии помогают продвижению канала. Я буду вам очень признательна. Если вы еще не подписаны, обязательно подписывайтесь и не забудьте нажать на колокольчик справа, чтобы не пропускать выход нового видео. Я не прощаюсь с вами, а говорю лишь до свидания, до новых встреч, друзья, на канале Вкусная еда с Хадиджей. Пока-пока!